по снегу другости. Твоя другость прилипает ко мне, как влажный снег, и тут же отпадает, если я без одежды прыгаю в сугроб или убегаю от тебя босиком по снегу. А если упаду, то твоя другость выжигает меня своим холодом до крика и выпученных глаз, заставляет бежать и вскочить по целине твоей другости без оглядки. Так есть надежда, что на пятках более закаленная кожа, не так чувствительна, и можно добежать до дома своего, в котором в камине горит огонь и всегда уютно и тепло. Ах, как же приятно смотреть из окна своего на пушистый снег твоей другости за окном. По снегу другости. Как же приятно смотреть из окна своего на пушистый снег твоей другости за окном.